Всем привет, я в Майнкрафте. И теперь я буду делать очень прикольно. Мы будем делать вот, у меня, наверное, глючит. Смотрите, мы будем делать вот костер. Вы скажете, это типа? Нет. Да, мы сможем сделать костер. Раз, четыре. И вот так. Теперь мы берем это, ломаем. Теперь берем коптильню, ну, чтобы мы могли что-то там как-то жарить же. Берем, оно двигается. Видите, оно подвинулось на пару блоков дальше. А нам этого не нужно. Поэтому мы берем это, ставим. Нет, точнее, еще дальше ставим. Теперь коптильня. За коптильню. Мы поставим. О, точно, надо было поставить. Надо было сюда сразу поставить. Блин. Конечно. Какой дурачок. А мне не двигается, блин. Ставим тут трава. Вот в чем трэш. Поэтому никогда такое не старайтесь, если вы такого не умеете. Никогда не такое не делайте. Никогда. Просто никогда. Просто. Если вы умеете, не умеете строить такое, просто взять обычный костер душ. Все. Никаких проблем. Теперь берем доски. И будем делать. Кстати, вы скажете, наверное, это чуть-чуть. Нет, не чуть-чуть. Так, берем песку. Это лодка. И лодка у нас. Точно тут. Надо взять вот такие лодки. Дубовые скрынницы. И теперь это. И еда. Все. Смотрите. Мы вот тут ставим костер. Все. Теперь ставим вот тут поршень. Где тут? Вот тут. Немножко больше. Теперь тут ставим бревна. Раз. Нет. Так. Не такое место. Так и так. Уже стемнело. Скажите, что уже честно стемнело, правда? Правда. Так, давайте. Ладно. Будем менять. Вот, все. Нет, оно должно вот так. Так.
берем. Ставим сюда. Ставим сюда. И теперь, смотрите, мы теперь можем сесть вот сюда. И все, сидеть. Зайти с човна, сесть в човн, открыть, сюда положить предметы, все. Только нельзя. Потому что если мы выйдем, у нас все произойдет по-плохому. Все, сделали это. Теперь давайте сделаем это, уберем сейчас. Раз. Давайте быстрее все делать. Потому что уже очень мало времени, что оно сейчас выключится. Делаем вот такую, из такой. Будем делать косу. Ну, всем пока. До скорой встречи. Всем пока.